Ага. Рожков и... Ну, у меня там это как, активно. По поводу я знаю. 32 20. Сейчас полево так. У меня воды осталось. Я заехал уже. Заехал? На территории города Хабаровска поступила информация, что в районе антенного поля упал вертолет Ми-8. На вертолете находилось 6 человек. На данный момент пожар ликвидирован. На место выдвинулись все силы и средства, оперативная группа Главного управления. Сейчас проходят следственные мероприятия Следственного комитета. На тушение пожара и проведение аварийно-спасательных работ привлекалась группировка. 101 человек от Амурского спасательного центра, 35 человек от Дальневосточного регионального поискового спасательного отряда, 9 единиц пожарной техники и 40 человек личного состава. Найдены 2 бортовых самописца, изъяты Следственным комитетом для изучения.